От пустого участка до домика мечты, и мы уже дошли, представляете, до 15 серии. Будто еще вчера тут стоял пустой участок, ну а сегодня мы уже приступили делать крышу. Сначала муж все долго вымерял. Смотрел на ютубе очень много роликов про крышу. Пригласили помочь людей, которые с этим уже сталкивались ранее. Ну а что получилось в итоге, вы сможете увидеть уже в конце этого видео. Но вся сложность нашей крыши заключалась в том, что мы решили строить пока половину дома. И, соответственно, пока крыша тоже строится только наполовину. Ну, кстати, что я могу заметить, что даже в таком виде наша крыша уже пережила дожди. А на самом деле все, что вы видите сейчас в ролике, это результат не одного рабочего дня. Раньше я даже и подумать не могла, что просто перетащить одну балку на крышу стоит колоссальных усилий. Но наши парни с этим справились, и крыша уже на данный момент выглядит вот так. А вот такой кровельный материал мы купили. От пустого участка до домика мечты, серия 16. Это мы с мужем посетили строительный рынок. Цены, конечно, на строительные материалы заметно выросли с прошлого раза. Под напольным покрытием в нашем будущем доме мы решили залить стяжку. Ну а перед этим занятием нужно продумать и провести все коммуникации. И для этого мы купили всякие разные трубы, запихнули их в нашу тачку и так вот привезли на стройку. Ну а там уже дело было за Бекой. Он выкопал ямки под трубы, проложил все трубы, выставил их по нужному, кстати, уровню, а потом все обратно закопал и выровнял полы. И вот такой вот результат на сегодняшний день мы имеем. Теперь планируем утеплить полы и залить стяжкой. От пустого участка до домика мечты, серия 17. Наша крыша наконец-то начинает приобретать законченный вид. После всех подготовительных работ мы приступили к укладке кровельного материала. Для крыши выбрали самый прочный профлист и, конечно же, взяли его в красивом сером благородном цвете. Работа у нас была практически как конвейер. Один человек подавал листы снизу, а двое уже на крыше принимали их и закрепляли специальными кровельными саморезами. Каждый лист нужно было аккуратно выставить, совместить и хорошо закрепить, чтобы крыша получилась не только красивой, но и надежной. Постепенно один лист за другим, и вот наша крыша уже совсем не похожа на ту, которую мы видели еще несколько серий назад. Честно говоря, именно на этом этапе начинаешь особенно сильно чувствовать, мы действительно строим свой дом. Ну а это наш примерный план. От пустого участка до домика мечты, серия 18. После того, как мы уложили профлист, пришло время заняться боковушками крыши. Муж начал закрывать их листами ОСБ. На первый взгляд может показаться, что это просто отделочная работа, но на самом деле она очень важная. Эти боковые части нужно хорошо закрыть, чтобы внутрь кровельного пространства не задувал ветер, не попадал снег и дождь. Особенно зимой это будет очень актуально. Хочется, чтобы внутри крыши было сухо и надежно. Муж аккуратно подгоняет каждый лист по размеру, закрепляет его и постепенно закрывает все открытые участки. И вот такие, казалось бы, небольшие детали на самом деле и делают наш будущий дом более теплым, защищенным и долговечным. Работы еще много, но с каждым днем дом приобретает все более законченный вид. Мы продолжаем двигаться дальше, шаг за шагом, своими руками создавая наш домик мечты. Ну а вы подпишитесь на канал и поддержите пальчиками вверх. Впереди все самое интересное. В запасе на каждый случай. Я газую, когда нету, газую, когда есть. Везет тому, кто везет. Я газую, чтобы было, газую, как машина. Кто может, так скажи мне. Так и становятся кем. От пустого участка до домика мечты, серия 19. Ну что, наш домик мечты продолжает расти. Сегодня Бека готовит раствор для газоблока и приступает к возведению второй половины дома. Казалось бы, еще немного, и весь дом будет под одной крышей, но в этом году нам придется остановиться на этом этапе. Мы изначально хотели успеть возвести дом полностью до 1 сентября, но поняли, что физически не успеваем. А торопиться и делать все в ущерб качеству совсем не хочется.
Тем более у нашей старшей дочки начинается новый важный этап. Она идет в 1 класс. Поэтому сейчас наши силы и время распределяем так, чтобы успеть подготовиться к школе и продолжить стройку без лишней Простите, оговорочка. Такое тоже бывает. Без лишней спешки. Вторая половина дома пока останется холодной. А уже в следующем сезоне продолжим строить. А еще успели поставить входную дверь. Маленькими шагами, но мы все ближе к нашей мечте. Подписывайтесь, чтобы не потерять нас. Пока-пока. От пустого участка до домика мечты, серия 20. Привет, я Айна. Поскольку входную дверь мы уже установили, муж решил не терять время и начал заниматься полом, делать стяжку. Но перед этим нужно было подготовить основание. Сначала уложили утеплитель, который будет находиться под стяжкой, а сверху уже положили металлическую сетку для прочности. И тут мы столкнулись с небольшой проблемой. Дверные проемы во второй части дома, которую в этом году мы уже точно не успеем построить, пока оставались открытыми, а ветер буквально раздувал утеплитель по всему дому. И поэтому мы решили не тянуть и временно закрыть эти проемы газоблоками. Вторую часть дома продолжим уже в следующем году, а пока наша задача максимально закрыть и утеплить первую часть, чтобы подготовить ее к зиме. Но и пока я нахожусь в своем прекрасном положении, все эти задачи муж взял на себя, и еще нам помогают наши родственники, за что огромное им спасибо. Но мы скоро планируем переезд, поэтому видео будет выходить все чаще и чаще. И чтобы следить за нашей стройкой, вы знаете, что нужно сделать. И на сегодняшний день мы имеем вот такой вот результат.